Дуже складно. Когда света нету, частично газа нету. Ну, я захожу, мам. Я Что я могу сказать? Магазинов много тоже позакрывалось. Ну, мы торгуем зоомагазином как раз животных. Много приходят людей, которые брошенные животные, поуезжали, побросали. Вот этих собак так всегда много было или прибились? Нет, это эти местные свои. Что держит в городе? А что в городе держит? Тут так хоть какое-то жилье есть, крыша над головой. Вот. Хоть как-то поработала, не заработала, что-то купила. А ехать куда-то нет смысла, потому что жилье, за жилье платить надо, зарплату тоже работу попробуй найди, даже бывает и не хватает, чтобы и за жилье платить, и за питание. Вот из-за этого и терпим, потому что нищим и никому не нужны. Товар привозят. Еще пока дороги есть, еще открытые, еще возят. Сами поставщики из, из Павлограда, из Днепра. Ну, меньше стало ли вы заказывать товара? Конечно. Потому что уже движение не такое, ну, все равно. Выдержим.